Добрый день, это Михаил Лобковский. Продолжаем обсуждать невротические отношения. Я до этого рассказывал, как они формируются еще в детстве. И, кстати, вот очень важный момент. Очень многие находятся в иллюзиях, что, находясь в паре, они типа здоровые, а вот партнеры у них просто полные дебилы или больные на всю голову люди. Это не так. Единственные люди, которых вы не выбираете, это ваши родители. Все остальное является вашим выбором. Если вы выбираете человека с проблемами, агрессивного, холодного, фригидную, наркомана, алкоголика, как угодно, то это вопрос у вас к себе. Почему мне такие нравятся, а не к тому, что у меня все нормально, это у него проблемы. Добрый день. Алло, Михаил. Да, здравствуйте. Меня зовут Анна. У меня такая ситуация. У меня с моим молодым человеком невротические отношения, и мне вот кажется, что я хочу с ним расстаться. Рационально, когда я взвешиваю, у меня очень много в нем недостатков я нахожу. И в то же время я чувствую, что я как бы на крючке этих отношений, и рационально он меня очень цепляет, и я хочу понять, как мне набраться этой решимости и смелости, чтобы действительно захотеть с ним расстаться, потому что я уже подготовила почву, как мне кажется, и много раз пыталась это сделать, но я чувствую, что мне чего-то не хватает, или я как бы даже боюсь, что я не смогу это сделать. То есть я начну и не смогу это дело довести до конца. У меня уже была такая попытка, но я продолжила эти отношения как раз таки потому, что мне рационально хотелось это сделать, а эмоционально я была к этому не готова. Анна, спасибо большое, очень интересный вопрос, и он для многих прольет свет на более сложную тему. Вот Анна как раз рассказывает о том, что является сутью невроза. Это конфликт между эмоциями и разумом. Что говорит нам Анна? Что меня отношения не устраивают, в голову я это все понимаю, но он меня держит на крючке, и я с ним не могу расстаться. Вот как мне набраться решимости? Друзья мои, не знаю, возьмите ручку, бумагу, так запомните. Это важные программные вещи. Первое. Все, что у вас в голове, не играет никакой роли для вашей жизни, и значения никакого не имеет. Значение имеет только две вещи. То, что вы чувствуете, и то, что вы делаете. Это и есть ваша реальность. Конфликт между тем, что вы думаете одно, а делаете другое, это и есть, собственно, суть невроза. Внутренний конфликт, невроз это и есть внутренний конфликт между кем-то, чем-то, чем-то и так далее. То есть вы любите не человека, вы испытываете наркотическую потребность в тех эмоциях, которые он вам поставляет. Я в одной из программ, в первой программе, рассказывал, что любовь – это всего-навсего воспроизводство детских переживаний, больше ничего. И мы не можем уйти от человека, от которого мы страдаем, именно по той причине, что мы подсажены на те эмоции, которые он нам дает, конфликтуя, обижая, унижая, выясняя отношения, не разговаривая с нами, я не знаю, как угодно. Вот это все, к сожалению, воспроизводит этот детский тяжелый мир, в котором мы когда-то пребывали. И именно это не дает возможности уйти. Почему? Психологи еще со времен Фрейда говорят такую вещь, что нам нужен кто-то, в ком мы можем разместить свои обиды, свои унижения, свои переживания, свои неврозы. И наш партнер, собственно, для этого нам и нужен. Поэтому мы не можем с ним расстаться. Но как только вы с ним расстаетесь, находите в себе силы. Вообще психологи считают, что расстаются не потому, что силы нашли, а потому что другой невротик настолько палку перегнул, что ваша психика уже просто не справляется. Поэтому вы отходите, слишком много страданий, слишком много эмоций. Так вот, когда вы это делаете, первое, с чем вы сталкиваетесь, с тем, что у вас начинается депрессия, потому что, вы не в разместить свою обиду, только в себе, потому что партнера-то нету, драг-лидер уже не работает, наркотики вам никто не поставляет, приходится самим собой разбираться. Но что самое неприятное, что потребность испытывать эти эмоции у вас все равно осталась, поэтому вы дальше будете искать себе такую же замену, такого же человека, который доставит вам вот эти самые эмоции. Поэтому, дорогая Аня, если вы хотите расстаться, если вы сможете просто на этом закончить и все, уйти, вы будете сначала испытывать, как любой наркоман, ломку. То есть сначала вас будет, как говорится, плющить и колбасить. Вы будете пребывать в внутренних диалогах, монологах, выяснять про себя отношения. Может быть, депрессия начнется. Но потом вас отпустят. И каждый раз, когда вы будете делать этот шаг первым, как бы не было трудно в начале, потом будет легче. Ну и плюс, конечно, нужно заняться своей головой.
для того, чтобы больше не тянуло на то, что вызывает страдания. Добрый день. Алло, Михаил, здравствуйте. Здрасте. Меня зовут Катя, очень приятно. Вы знаете, я хотела, собственно, вот какой вопрос задать. Дело в том, что я единственный ребенок в семье, вот, я была всегда самым-самым любимым, вот, плюс я еще поздний ребенок в семье, вот, и как бы в силу того, что там меня очень сильно, у нас такой был странный треугольник, да, потому что отец скорее изначально, да, сейчас я, естественно, понимаю, что он меня очень сильно любит, но изначально я думаю, что он меня полюбил только из-за моей матери, потому что он очень сильно ее любит, вот, и в силу этого. Соответственно, сейчас мне 24 года, вот, и я понимаю, что я очень часто вот этот вот весь невроз, да, мало того, что вот мне постоянно такое чувство, что мне не хватает внимания, и, во-вторых, я действительно очень властна и требовательна в отношениях, вот, и я хотела узнать, как вот, когда ты сам создаешь эти невротические отношения, когда ты понимаешь, что проблема в тебе, когда ты понимаешь, что ты хочешь исправить эту проблему, вот за что лучше вначале хвататься, скажем так? Катя, а расскажите мне вот конкретно, что вы делаете, в чем проблема? Ну, например, мне, скажем так, ну, самый такой банальный пример. Я, например, своему молодому человеку, да, вот, я очень много требую на тему, чтобы он везде меня брал с собой, там, со своими друзьями, да. Дальше там, например, ну, то есть никакой свободы, да, лишней не даю. Дальше, например, если что-то не по моему идет, ну, например, я ему говорю, я хочу шоколадку, да, он мне говорит, Кать, нет шоколадки. Все, у меня как это нет шоколадки? Ты что, ничего не сделаешь, что здесь сейчас нет шоколадки? Вот, то есть в такой... Понятно. Смотрите, какая у вас интересная история. А вот многие считают, что во всем виноваты родители, да, что они вот так себя вели с детьми и сформировали у детей невроз. На самом деле не совсем так. Во-первых, родители не могут быть виноваты, они такие, какие они есть. И что бы они ни делали, они реально такие. Это первое. Второе. Вот вы говорите, они меня любили, обожали, я поздний ребенок, но вы забываете, что есть генетика, есть сами родители как личности, которые каким-то образом себя реализуют в детях и передают детям, ну, буквально себя, свою психику, свое мироощущение, свой богатый внутренний мир и так дальше. Вот он у них такой, который сформировал у вас ваш. Что вы демонстрируете две проблемы. Первое, вы как человек тревожный, требуете постоянного контроля, поэтому вы не выпускаете никуда вашего молодого человека в гости, потому что вы очень нервничаете. Вам надо его контролировать. И второе, вы требуете тотальной любви. Вы требуете доказательств, вот, 24 часа в сутки, что он меня любит, тоже из-за неуверенности, из-за тревоги. Вот история с шоколадкой – это история о том, что я требую, чтобы он мне всегда доказывал, что он всегда меня любит. Вот это две ваши проблемы. Тяжелый вопрос, конечно, как от них избавляться. Во-первых, через все-таки любовь к себе. Потому что то, что он вам принесет шоколадку, из-под земли ее достанет и зимой найдет вам подснежники, в вашей жизни ведь ничего не меняет. Это очередное доказательство от других людей, что вы в себя что-то представляете, а вы внутренне так себя не чувствуете. Поэтому это все пустое. Это вы должны быть тем человеком, который сам себе принесет шоколадку среди ночи. Вот тогда вас отпустят. Говоря по-русски, речь может идти о том, что вы должны работать над своей самооценкой и над любовью к себе. Любовь к себе – это не пустые слова, это очень конкретная вещь. Дайте я вам расскажу, чем отличаются люди, которые себя любят, от тех, кто себя не любит. 3 первые вещи. Они делают то, что они хотят, они не делают то, что они не хотят, они сразу говорят то, что им не нравится. Это те люди, которые себя любят. Люди, которые себя не любят, они не делают то, что они хотят, они терпят то, что им неприятно ради чего-то, у них есть свои представления, зачем они это терпят. От денег до детей, у всех разные причины. И они, будучи людьми обиженными, никогда не говорят сразу то, что им не нравится, потому что их задача как раз заморочиться на чувстве обиды. Поэтому, Катя, начните с этих вещей, попробуйте жить по этим правилам, и тогда у вас не будет потребности ни контролировать вашего молодого человека, ни требовать от него постоянно доказательств любви. Вот что я вам предлагаю. Михаил, здравствуйте. Думаю, пора ломать сценарий, но как?
Познакомишься с девушкой, дальше дело не идет, так как избегаю я серьезных отношений, хотя страха близости нет. В ходе знакомства думаю, что отношения зайдут настолько далеко, что я должен буду на ней жениться, что это то ли я боюсь брать ответственность, какие еще могут быть причины такого поведения. Спасибо, Алексей. Алексей, ну, во-первых, главная причина, вы очень тревожный человек. Плюс у вас есть какое-то чувство вины и ответственности абсолютно ложное, что если вы с девушкой, например, займетесь сексом, вы должны быть на ней жениться. Или вообще какие-то отношения у вас. Вы пишете, нет страха близости, но у вас и близости нету. Видимо, это чувство страха настолько вас поглотило, что вы даже не можете его сформулировать. Смотрите, вы исходите вот из каких вещей. Вы никому ничего пока не должны. То, что вы вступаете в отношения с девушкой, с ее стороны, это тоже такая же добровольная вещь, как и с вашей. Поэтому вы вступаете, а дальше посмотрите, что из этого получится. Если у вас будет желание жениться, женитесь, нет. Само по себе знакомство, секс или даже поцелуи не ведут к браку 100%. Я проверял. Добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Да. Как вас зовут? Меня зовут Владимир. Я хотел бы поблагодарить вас за такую крайне интересную, актуальную передачу, во-первых. Спасибо и вам, что слушаете. И во-вторых, задать вопрос. Давайте. Значит, так сложилось, что у меня как раз такие отношения, супруга у меня, я не буду ставить диагноз, неврастенник или как тревожный человек, да, скорее, может быть. Вот, и мне бы хотелось родить ребенка, вот, так сказать, а у нас есть ребенок, да, вот этих вот проявлений, так сказать, эмоций, вот как-то его вывести из-под огня, так сказать, какие-то у вас, может быть, совет какой-то есть. Ну, что значит из-под огня? Вы имеете в виду, что вот вы спокойный отец, а вот мать ребенка абсолютно неврастенник или тревожный. Да, и что она делает? Она не очень любит себя. Хотя, как бы, я пытаюсь объяснить, убедить, что человек, что ты хороший человек, что действительно, как бы, соответствует, да, действительности. Вот она не любит себя и думает, что ее не любят все остальные. Вы знаете, вы можете сделать две вещи. Вы можете полюбить, наконец, свою жену, принимать ее такой, какая она есть, потому что ваше недовольство ее неврастении ей уверенности не добавляет. И второе, сходите, может быть, к семейному психологу, и, не знаю, выведете вы ребенка из-под огня или нет, но ситуация, может быть, изменится к лучшему в доме. Добрый день, у меня долгие мучительные отношения с бывшим мужем, периодически возникающие между моими отношениями с другими мужчинами. Муж бывший, окей. Я всегда возвращаюсь к бывшему, жить с ним не могу по причинам пьянства и тунеядства. Как избавиться от таких отношений? Они мешают мне развиваться и устраивать личную жизнь. Александру 29 лет. Вот Александр, кстати, демонстрирует классику жанра. О чем идет речь? Вы расстаетесь со своим парнем, с мужем, с женой, с девушкой. И дальше пытаетесь знакомиться с другими людьми, потому что все глянцевые журналы вам об этом и пишут. Хочешь избежать депрессии, какой-нибудь, знаете, такой текст, как бы вот дневник Бриджит Джонс. Вот надо вот так себя вести. Так вот, в чем проблема? Проблема в том, что вы начинаете сравнивать всех партнеров с бывшим, не в пользу партнеров. Вот, собственно, Александр об этом и пишет, что я с другими мужчинами в отношения-то вступаю, но возвращаюсь всегда к бывшему. Почему? Очень простая причина. Потому что бывший невротик цеплял меня, вызывал у меня чувства, вызывал у меня страдания. Я думал, что вот это мужик прямо, я плакала из-за него. А эти вообще ни рыба, ни мясо, вообще ни о чем. И сколько я с ними не общалась, вот они как бы не тянут на роль моего бывшего. И до тех пор, пока во мне этот невроз есть, эта проблема, к сожалению, останется. Единственное, что я могу сделать, поменять шило на мыло. То есть бывшего на другого бывшего, который не уступит, скажем, в вашем случае, Александра, по тунеядству и пьянству моему бывшему. Это тоже дорога в никуда, менять шило на мыло. Дорога куда? Это менять свои мозги. Это поменять вот эту детскую картинку о том, что у меня отношения с мужчинами, а в данном случае, видимо, с папой, это страдание, это переживание. Кстати, еще имейте в виду, что кто-то из буддистов, по-моему, я врать не буду, или Оша обычно приписывает кому-то из великих, говорил, что если человек тебя там бесит, раздражает, то он в любом случае сильнее, чем ты, потому что он у тебя вызывает это чувство, а ты у него нет.
Вообще, единственное чувство, Александра, которое у здорового человека вызывает ближний, это чувство любви и принятия. А вот когда негативные эмоции, то вы всегда оказываетесь слабее ваших партнеров. Я могу вам предложить еще раз то, что я сказал до этого. Попробуйте стараться делать то, что вы хотите, не делать то, что вы не хотите, сразу говорить то, что вам не нравится. Может быть, вас это к чему-то приведет. Добрый день. Добрый день. Пожалуйста, ваши вопросы, как вас зовут? Зовут меня Станислав. Вопрос у меня такой. Вы периодически упоминаете такую вещь, как генетика, как некий фактор в поведении. Угу. Вот я недавно прочитал такую вещь, как 3 закона Эрика Туркхеймера по поводу генетики наследственности. Угу. Если вы с ними знакомы, вы не могли бы прокомментировать? Я не знаком. Вы не знакомы, да, с ними? Нет. Михаил, меня очень расстраивает то, что моя мать тратит то, на что моя мать тратит свободное время. Понимаешь, что она взрослый человек. Вот, наконец, у нас не про мальчиков и девочек, а про детей и родителей. Интересно. Нет, кстати, у нас было уже. Это просто я имею в виду про взрослых детей и пожилых родителей. Там, понимаешь, что она взрослый человек, что это ее выбор, ее жизнь и т.п., но ничего не могу с собой поделать, расстраиваюсь, иногда упрекаю, срываюсь, она обижается. Меня расстраивает, что она в свободное время не стремится как-то развиваться, смотрит дурацкие ток-шоу, в которых вечно кто-то кого-то убил, изнасиловал, или «Дом-2», например. Мне больно смотреть на то, что она тратит свою жизнь, она ведь мой самый близкий человек. Хорошие фильмы и книги ее не интересуют, ей нужна жвачка для мозга. Что мне делать, чтобы не расстраиваться? Игнорировать все это? Или все-таки можно на маму повлиять? Спрашивает Екатерина. И неискушенный слушатель подумает, что Екатерина просто золотая дочь. Просто каждая мать просто мечтает о такой дочери, как Катя, которая не ест, не спит, а только думает, чем мать занимается и что мать смотрит. Друзья мои, дорогая Катя, все на самом деле, к сожалению, гораздо хуже. Видимо, ваша мама дергала вас в детстве, говорила, что вы можете не 4, а 5 приносить, что вы можете уроки делать лучше, убираться вы можете лучше, посуду вы можете мыть лучше, и вообще вы можете быть лучше, даже внешне. И она вас достала так, что теперь, когда вы выросли, вы ей, как говорится, несете ответочку. А теперь, мама, поговорим про тебя. Более тупого существа я в жизни не встречала, ты смотришь дурацкие ток-шоу, вечно кто-то кого-то убивает и насилует, и вообще-то смотришь «Дом-2», и мне больно на тебя смотреть. То есть вы полностью воспроизводите, Катя, как правило, все, чем вас пичкала мама в вашем детстве. У вас с мамой реальный конфликт, мама вас раздражает, но вы, как хорошая дочь, вместо того, чтобы признаться себе, что мама вызывает раздражение, говорите: да я ж переживаю за нее, как же мне не расстраиваться-то? Что ж мне делать? Вообще внимания не обращать? Не могу, это же моя мама. Это, к сожалению, не то что демагогия, это вы так, чувствуете внутри себя, что вы это из добра делаете. На самом деле схема добра выглядит очень просто. Я принимаю свою маму такую, какая она есть, точка. То есть мама может быть вообще просто вот от сахи, не связать 2 слов, не вылезать из телевизора, из «Дома-2» или смотреть сериалы. Но это моя мама, я ее люблю любой, и я ее люблю такой, и я ее принимаю даже смотрящий «Дом-2». Чему я это рассказываю, Катя? То, что вы рассказываете, является не вашим сокрушением по поводу маминой жизни, а вашим конфликтом с мамой. Я не знаю, может быть, вы сейчас плюетесь на то, что я говорю, говорите, Михаил какую-то пургу несет, это чушь собачья. Я же пытаюсь объяснить, что я же за маму переживаю. Не надо за маму переживать. То, что мама смотрит, никому зла не переносит. А вот то, что вы маму не можете принять с ее этими передачами, говорит о том, что у вас с мамой конфликт. Если вы хотите решить эту проблему, вам надо, чтобы вас отпустили эти детские обиды. Тогда у вас это пройдет. Добрый день. Алло, здравствуйте. Михаил, меня зовут Павел. У меня такой вопрос, или, можно сказать, проблема. У меня, получается, с девушкой также вот неврологические отношения, как там, невротические, правильно называется, чтобы я не перепутал. Проблема в чем? Что мы встречаемся уже год с моей девушкой, нам по 22 года, ровесники, и мы оба упертые. То есть образ жизни ее меня устраивает, и мой образ жизни ее также устраивает. А что такое мы упертые? В чем вы упертые? Упертые в том, что мы пытаемся научить друг друга жизни, и
я перебарщиваю, и она перебарщивает. А зачем? Вас же все устраивает. Зачем вам учить друг другу жизни, если всех все устраивает? Мелочи, ну, в мелочах. Вот как бы она мне объясняет это тем, что я стараюсь сказать тебе, посоветовать для того, чтобы ты не делал никаких ошибок. А вы спрашивали у нее совета? Я нет. И она вас вашего тоже не спрашивает? Да. То есть вы тупо конфликтуете, вот, называя это «я хочу как лучше», правильно? Ну да, да. А в чем ваш вопрос? В целом, ну, вопрос в том, как нам исправить свои отношения, так как мы на 3 месяца вот расстались и опять помирились, так как мы не смогли. К сожалению, дело же не в отношениях. Дело в том, что у каждого из вас есть вот эта вот агрессия, неприятие другого, и это заставляет вас все время входить в какие-то конфликты. И вы можете 5 раз расставаться и сходиться, это ничего не даст, потому что менять надо не отношения, даже смена партнера здесь ничего не решит. Менять надо свои мозги, свою психику. У вас есть конфликтность какая-то, и у вашей подруги не зря вы, собственно, друг друга выбрали. И эта конфликтность заставляет вас под разными предлогами, типа «я хочу как лучше», «я же думаю о тебе», «я это делаю из заботы», «я это говорю, потому что я люблю тебя» и бла-бла-бла, все-таки выяснять отношения. Плюс 22 года, конечно, у ровесников есть очень жесткая борьба за лидерство. Вы ведете себя как звери в молодняке зоопарка. Кто кого. Потому что вы еще и ровесники. Почему считается, это такая глупая идея, что мужчина должен быть там на 5 лет примерно старше, но это такая бессмысленная. Это как средняя температура по больнице. На самом деле это не играет роли, можно быть ровесниками и жить без конфликтов. Но 22 года, психика еще неустойчивая, гормоны играют у обоих, и хочется быть лидером. Кстати, чтобы вы знали, самое большое количество разводов происходит именно на первый год семейной жизни, именно по той причине, о которой вы говорите. Из-за борьбы за лидерство, как у нас говорят, из-за притирки характеров. Если вы хотите решить проблему, вам надо решить ее таким образом, не с подругой, а с собой. Чтобы вы перестали испытывать потребность вообще людей учить жизни. Чтобы вы принимали жизнь такой, какая она есть, и партнеров такими, какие они есть. Добрый день. Говорите. Алло. Здрасте. Здравствуйте. Как вас зовут? Здравствуйте. Меня зовут Светлана. Светлана, рассказывайте ваш вопрос. Вопрос у меня такой. Я в браке 12 лет. В прошлом году я встретила другого человека, который не из России. Сейчас мучаюсь, не знаю, что делать. То есть с мужем отношения совсем не те, и там неизвестно, то есть если ехать туда, что там делать. И я понимаю, что я мужа мучаю, я мучаю себя, то есть здесь у меня есть работа, зарплата хорошая, там положение в обществе. Если ехать туда, там нет ничего. И как Светлана, там будет? в чем ваш вопрос? Вопрос, как выйти из этой ситуации. Ой, очень простой ответ я вам сейчас дам. Очень простой ответ. А что вы хотите? Михаил. Что вы хотите, Светлана? Я хочу быть счастливой. Что вы хотите, чтобы быть счастливой? Я хочу быть любимым человеком. А любимый это у вас кто? Любимый это уже не муж. Это уже второй человек. А в чем проблема тогда? Много сложностей, страна другая, языка не знаю. Не понравится, вернетесь. Там. То есть, я хочу быть счастливой, но мои страхи мешают мне быть счастливой. Так надо понимать, да? Я еще думаю о семье, потому что 12 лет все-таки прожили мы вместе. Стоп, Светлана, вы же ответили на вопрос. Я хочу быть счастливой. Семья вас, я так понимаю, счастливой уже не делает, правильно? Не делает. Показания только не меняйте по дороге, а то сейчас чувствую 2 минуты поговорим, и вы вообще передумаете 3 раза. Схема ведь несложная. Я хочу быть счастливой, для этого я хочу быть любимым человеком. Дальше начинается «но». Я боюсь, что я там не устрою жизнь, другая страна и так далее. Вот это классический невротический расклад. Я был бы счастливым, если бы не чувство страха и тревоги, а также чувство вины и стыда. Но это отдельный разговор, у нас будет об этом программа. Вот, собственно, что мешает человеку быть счастливым. Друзья мои, вообще психология, она не очень, так сказать, по поводу этики и морали, потому что пытается найти объяснение психологическое, а не этическое поступкам. Я вот что скажу. Мне кажется, что единственный способ прожить жизнь счастливо – это жить, делая то, что хочешь. Но об этом мы тоже как-нибудь поговорим, и вы расскажете, какие у вас проблемы с тем, чтобы делать то, что хочешь. Добрый день. Говорите. Алло. Здравствуйте.
Здравствуйте, меня зовут Анна. Да, Я хотела вот задать вам такой вопрос, который относится к взаимоотношению именно родителей и детей. Мне 40 лет, моему старшему сыну 20. Он учится на 3-м курсе Бауманского университета. И меня беспокоит следующее, то, что, по моему мнению, мой сын достаточно инфантильно себя ведет по жизни. То есть из интересов совершенно как бы отсутствуют какие-то духовные, физические... А сколько ему лет? Ему 20. Так. Да, то есть парень не занимается спортом, не развивается духовно. А вы слышали про маму Кати, которая смотрит «Дом-2», сериалы? Да, похоже, да, правда, похожий набор? Очень похоже. Вот там мама, а здесь сын, так. Да, здесь я, вот я как раз звоню по этому вопросу. Так. Вот. И меня вот действительно очень беспокоит то, что, как же так, там, взрослый парень, хочет, должен же у него быть интересы, там, вспоминая свою молодость. Я прошу прощения, а вам больше не очень заморочиться? У вас нет своей жизни никакой? Нет, дети выросли? Есть, конечно. Может быть, вам все-таки в свою тарелку посмотреть, наконец? Сколько вам сейчас лет? Мне 40. Ну, самая юность. Вы замужем? Да, я замужем. У вас есть маленькие дети еще в семье? Есть маленькие дети. Может, на них переключиться? Хорошо, то есть вы советуете оставить парня в покое и не давить ему... Я думаю, прямо на выходе из роддома лучше это сделать сразу же. Оставить в покое и не давить, да, 2 главные вещи. И все будут счастливы. Но почему с вами это происходит? Потому что вам надо, на ком-то заморочиться, и сегодня это ваш ребенок, уже, правда, 20-летний. Здравствуйте, Павел. Я, кстати, привык, что меня зовут Павел, а на самом деле меня зовут Михаил, и фамилия моя точно не Лобков. Но ничего, я привыкший. Я так всю жизнь поступаю, мне 48, муж погиб, когда мне было 25, мужчин было много, но никто из мужчин не относится серьезно к реплике. Если повторится, то я уйду, когда уходишь. Она постоянно думает, что я ломаюсь, я не могу не уйти, ведь я обещал, я невротик. Да не, вы молодец на самом деле. Я вам расскажу историю своей юности. Было мне лет, наверное, 17-18. Шел я по Садовому кольцу и встретил красивую рыжую девушку. И как-то вот сразу все с ней хорошо стало. То есть познакомились, она говорит, давай. Я говорю, давай пойдем погуляем, в кино сходим. Она говорит, давай. И я так переволновался, она мне так понравилась, что я после каждого слова говорил мать. Не в смысле матом, а в смысле буквально мать. Например, я говорил, пойдем в кино, мать? Она говорит, слушай, мне не нравится, что ты говоришь мать. Я говорю, да ладно, мать, не парься. Она говорит, если еще раз скажешь мать, я уйду. И ушла. Меня это, правда, ничему не научило. Я еще очень долгие годы повторял то, что меня просили больше не делать. А вот вы такой человек конкретный. Сказала и пошла. Это, я считаю, очень здоровое начало. Михаил, добрый день. Понятно, что все началось в детстве с мамой и папой. А в 40 лет что делать, чтобы перестать жить невротиком? Что делать с этим знанием? Мы растим таких же, как мы. Невротиков детей, спрашивает Светлана. Светлана, если у вас серьезные проблемы, нужно идти к психологу. Если то, что называется проблемы поведенческие, то есть вы можете сами с собой разобраться, то старайтесь не идти на компромиссы, то есть не терпеть то, что вам неприятно. Старайтесь, когда вы выбираете, как вам жить или как вам поступить, ориентироваться на свои желания, вот буквально нравится, не нравится. И старайтесь не держать в себе то, что вам неприятно, чтобы не разжигать в себе чувство обиды и унижения, главные эмоции у невротиков. Добрый день. Алло. Здрасте, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Диана. Да, Диана, ваш вопрос. У меня вопрос такой. Мы прожили с гражданским мужем 10 лет, у нас ребенок 6 лет. И вот недавно мы разошлись. Ситуация такая, что, на мой взгляд, я больше зарабатываю, я большего достигла и занимаюсь своей карьерой. Муж как-то остался на том же уровне, как 10 лет назад. И в последнее время большую часть, как-то я стала вспыльчивой, как он говорит, пилю без конца и говорю много вещей, которые для мужчины неприемлемы. Все это его замучило, и он переехал. И сейчас я переживаю, потому что меня не покидает чувство вины, что все-таки я развалила все отношения. Вас не покидает чувство вины? Да, как с этим справиться и вообще как понять, как дальше Вы быть. знаете, у нас будет обязательно программа, называется «Как понять свои желания». У вас так называемая амбивалентность.
То есть вы приняли решение, а сами потом от этого же решения отказываетесь, не уверены в нем, считаете, что может быть по-другому и так далее. Надо научиться уважать свои решения. Умерла, так умерла. Если вы решили уйти, значит поезд ушел, закройте страницу и начинайте жить дальше. Вот тут Сергей спрашивает, вам не кажется, что ваши советы простые? Мне не кажется, они реально простые, Сергей. Предчувствие вас не обмануло. Ну, вообще все гениальные просто, я вам скажу. Я сама организатор невротических отношений, ну, то есть мы оба, ну, и я хороша, с чего начать работу над собой? С себя. Добрый день. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня Виктор зовут. Да, Виктор. Отношения с девушкой, в своем отношении полгода, оказывается, она параллельно строит дополнительные еще отношения. Я об этом узнал. Случайно? Узнал об этом случайно, да. Так. Вот. Ну и сейчас как бы продолжаю с ней отношения строить, но хочется как бы щелкнуть и вот полностью, так сказать, хочется ее наказать. Зачем? Сатисфакция, чувство обиды гложет, да? Да. То есть вы считаете, что если вы ее накажете, то вас отпустят. Но ведь она такая же несчастная, как и вы. У вас не складывается, у нее не складывается. И поэтому она и пытается что-то еще по запасу иметь, думая, что у нее ничего не получится. Но это дело ваше, как вам с ней поступить. Здрасте, Михаил. Была в невротических отношениях 2 года, осознала это, ушла. Через полгода встретила мужчину, встречаемся месяц и никак не могу ему открыться. Быть искренне гложет сомнение, что могу его напугать своими целями, желанием иметь детей, выйти замуж, даже не зная, как начать этот разговор. И понимаю, что я сама все еще невротик, опять впадаю в невротические отношения, как прервать порочный круг. Я же работал над собой, следующие вашим 6 правилам, но в реальной ситуации не могу приложить нормальное поведение, пишет нам Диана. Итак, Диана боится вот чего. Она встречается месяц и не может говорить о том, что она хочет иметь детей, выйти замуж и так далее. Диана, к сожалению, для себя недалека от истины. Мужчины нервные, слабохарактерные и могут действительно соскочить после такого предложения. Я бы, как мужчина, например, считал бы, что если женщина с этого начинает отношения, ей реально от меня что-то надо. То есть я являюсь некой функцией для того, чтобы реализовать ее девичьи фантазии. А люди могут иметь в жизни цели. То есть я считаю, это нормально, когда женщина хочет иметь детей, и она хочет выйти замуж и так далее. И она должна об этом мужчине сказать. Но она не может начинать с этого отношения. Я помню, у меня 2 раза такое было в юности. Один раз меня женщина... я ловил машину, останавливает машина, за рулем женщина, я удивился, это было не такси. Говорит, садитесь, пожалуйста. Я говорю, на Курске 3 рубля. Она говорит, а сколько вам лет? Сколько вам лет? У вас квартира отдельная? Вы женаты? Я говорю, женщина, вы на дорогу смотрите, не отвлекайтесь. И 2 раз это было на дискотеке, когда я с какой-то девушкой танцевал. Она говорит, а как вас зовут? Сколько вам? Ровно то же самое. У вас есть прописка? Так вот, конечно, это никому не нравится такой разговор. Поэтому вы можете сказать о ваших желаниях, но люди вообще близкие делятся тем, что они хотят. Но это не может быть началом отношений. Это может быть, так сказать, венцом этих отношений. Добрый день. Говорите, пожалуйста, здравствуйте. Алло, здравствуйте. Как вас зовут? Элина. Элина, Ирина? Элина. Элина. Да. Я немножко стесняюсь, но вопрос у меня такой. Я же вас не вижу, что вы стесняетесь. Немножко есть. Я была в отношениях с одним молодым человеком в течение 2 лет. После у меня появился другой, из другой страны. И на данный момент я уже живу здесь в течение 3 лет. Здесь это где? Здесь, в другой стране. У страны есть название? Да, у страны есть название Италия. Я подтверждаю диплом, то есть все замечательно, человек рядом прекрасный. Планируется свадьба, но периодически в последнее время постоянно я стала думать о предыдущем молодом человеке, с кем мы поддерживаем отношения. Лина. Доктор, мы теряем. Да, я хочу понять, это есть признак невротических отношений? Алло. Ну да, видимо, вы не любите вашего нынешнего жениха, поэтому у вас такая проблема и возникла, если честно. Он, видимо, подошел по совокупности обстоятельств, то, что это Италия, перспективы, вы подтвердили диплом, как вы говорите. А
когда у человека есть потребность в эмоциях, то это ничего ему, как бы сказать, не компенсирует, потому что потребность в какие-то эмоции испытывать все равно существует невостребованной. И вот такие выборы головой, они, к сожалению, результата не дают никакого. Михаил, здрасте, меня зовут Татьяна, я постоянно кричу, ругаю и, как говорится, пилю мужа, сама от этого страдаю, сама вижу, замечаю, но не могу исправиться. Мама всю жизнь меня попрекает в том же стиле, что делать, помогите. Помогаю. Татьяна, во-первых, может быть, даже самой вам не справиться, и даже и психолога будет маловато. И, может быть, нужен будет даже психоневролог. Вот почему. Если вы не можете с собой справиться, то вы не контролируете свои эмоции. То есть у вас какая-то такая психопатическая проблема, может быть, истерический невроз, при котором вы не можете не кричать. То есть внутреннее состояние настолько не дает вам возможность отпустить, расслабиться, переключиться, что это вот такая уже неспособность не выражать эмоции. Кстати, это вредно, подавлять себе эмоции. Как любят шутить врачи, те, кто постоянно орет, больше погибает от инсульта и инфаркта, то подавляет больше от рака. Так что всегда есть большой выбор. Поэтому, как минимум, конечно, нужно идти к психологу, потому что это уже вот то, что я сказал в начале программы, это сформированная рефлекторная дуга, это сформированные нейронные связи, где как только возникает так называемый раздражитель, какое-то действие мужа, у вас тут же вылезают вот эти психические реакции, которые, к сожалению, носят такой патологический невротический характер. Поэтому я в вашем месте все-таки пошел бы к психологу. Добрый день. Добрый день. Здравствуйте, как вас зовут? Роман. Да, Роман, пожалуйста. Вопрос с супругой, вопрос о нас ребенке, если можно. Ребенку 5 лет, и у нее и еще сестра есть 3 года, и она занимается спортом, но у нее очень сильные переживания, когда она в чем-то проигрывает, прямо до истерики. И мы хотели бы задать вопрос, как нам с супругой себя вести, что нам нужно делать. Спасибо большое, очень хороший вопрос. Это еще один невроз под названием перфекционизм. Отличники, у них проблема в том, что они никогда не умеют проигрывать, и когда у них что-то не получается, они потом долго страдают от этого, они никогда не берутся за то, в чем они не уверены, и так дальше. Плюс постоянное перепроверяние себя, недоверие к себе. В общем, это такая тревожность. Что вы можете сделать? Вы можете полностью игнорировать неудачи вашего ребенка, вообще не комментировать. Наоборот, поддерживать, говорить: не переживай, ничего страшного, в другой раз получится, еще раз попробуем и так дальше. При этом стараться не то что обесценивать, для нее это серьезная все-таки история, но так как ребенок реагирует на родителей, и я бы сказал, извините за тавтологию, реагирует на реакцию родителей, то в ваших руках абсолютно снизить, не обесценить, хотя бы снизить само отношение к оценке ее действий. Вообще дать ребенку понять и воспитать в таком духе, что она это делает не на результат, а то, что ей нравится. Поэтому самое здесь, главное, что она занимается тем, что ей приятно. Но очень может быть, что такая нездоровая обстановка в самом спортивном коллективе. Я, к сожалению, имел неудовольствие общаться от олимпийских сборных по разным видам спорта до наших, у нас такая считается лучшая в школе, лучшая в мире гимнастическая школа, где приходила мать, реально, которая как раз Ирина Винер, и говорила, что, что, Михаил, обычно детей-то 6 ломают, а я договорилась, мою будут только в 12 начнут ломать. И это они говорят на полном серьезе. Вот такая нездоровая атмосфера в спортивных коллективах может дать, к сожалению, такую реакцию ребенка. Если это так, надо вообще убрать тогда ребенка из коллектива и куда-нибудь не спорт, а физкультуру перевести. А сегодня мы с вами говорили про невротические отношения. Это не последний переговор, не последняя программа на эту тему. Так что еще будем возвращаться. Еще раз вам спасибо. Пока.